Доброе утро, друзья! Приветствую вас. Холодная Анапе. Сегодня 13 суббота, октября 2018 год. Сзади меня 7,7 градусов. 7,7 градусов, друзья. Это что тоже прям предвосхитительно. Видите, сзади меня приехали ребята пожарить шашлык по ходу до входа в море. Ну, все чистенько после них. Им хорошего отдыха. Как и я вам желаю. Доброго, самого прекрасного утра. Не страшен холод, страшен ветер, который дует при этом. Но все равно вас приглашаю на море. По крайней мере, сходим, посмотрим. Я подготовился, в принципе, к купанию. Но там все увидим. Приятного просмотра. Доброе утро. Жду вас в комментариях. Хватит там спать. Просыпайтесь. Я понимаю, что выходной, но надо просыпаться. Радует, что все-таки солнышко имеется, прям очень сильно радует. Мой товарищ, по счастью, уже на море прогуливается. Он один раз искупался, сейчас 7:10, я опять сегодня чуть-чуть припоздал. Ну, все нормально, в принципе. Это он что-то рано зачастил. Прям четенько приезжает. Ну, сейчас посмотрим, сможет он второй раз искупаться. Он 2 раза купается, я один. Но иногда бывает и я 2 раза. У него прям выработанный такой стимул, как надо вести себя. А песок-то леденючий. Я даже, представляете, вот по песку иду в шлепанцах, потому что прям попал в холодный песок и холодно. Я думаю, это нормально. Явление. Видите, ветер выровнял практически уже все следы от того, что здесь кто-то катался на машинах. Так вот природа пытается убирать за человеком, чтобы потихонечку человек в это берег. Один человек, я вижу, еще с левой стороны с собакой. Место притяжения море. Мне кажется, это больше вот ЖК «Кавказ». И люди именно оттуда приходят на море, прогуливаются. Туда еще один человек вижу. Да, еще такие вот первые солнечные лучи. Какое море восхитительное. Какие цвета. Ага. 7 с лишним градусов. Вот это да. Вот это ощущеньки сегодня будут. В общем, держите за меня кулаки, если вдруг все... Ой, а на солнце чуть-чуть теплее. Зачем шуба нужна? 7,7 градусов, ты в шортах. А вода сколько? Не знаю, сам иду смотреть. Сейчас замерим. Как ощущения после первого купания? Было тепло, сейчас уже опять холодно становится. Надо бежать второй раз купаться. У нас продолжают боронить пляжи, не знаю зачем, но делают это. Сейчас замерим температуру воды. И подумаем, вообще, может, не стоит. Так. Ай, вода леденючая, просто обжигает кожу. 7,8, то есть температура вот чуть-чуть, вот 7,9. Подросла на 0,2 градуса, я не думаю, что большая разница. И замеряем. Хоть 10 градусов тут есть, да? Воздух так не ощущается, как вот вода. 9 градусов. Потихоньку все-таки растет. У нас один комментатор был, говорит, Юра обманывает, вода 20 градусов купается. Друг, смотри. Надо ходить. 9,6, 9,8. Ползи, как говорится. Долго. 10 градусов, наверное, вода все-таки имеет. Хотя нет, все. 9,9, я, смотрите, обновляю. Все, больше не повышается. 9,9 градусов. 9,9! Тебе сертификат передали. Сертификат? Да. Окей, сейчас. Я никуда пока не ухожу. Или это ты на всякий случай, если не вернешься? Так, я быстро готовлюсь, тоже пошел покорять наше море. Ну это, конечно, что-то сейчас будет нереальное. 9 градусов вода. Попробуем. Прям даже интересно. Вам приятного просмотра.
О, в общем, вот такая вот холодрая у нас. Вообще, ну, ощущение прям нереальное. Я не знаю, я второй раз бы не смог, но один раз нормально. Ноги чувствуют себя вообще великолепно. И когда вот тут стоял, их прям как будто иглами кололо. Бодрости просто нереально. Сейчас надо срочно домой, в теплоту, чтобы прям вдохнуть, так сказать, тепла. И в душ горячий. Друзья, все, доброе утро, я не знаю. Зубы чат. Пока-пока.